THANKS FOR JOINING US, i вечер в прямом эфире 34-го телеканала программа «Погляд». Сегодня наша гостья депутат городского совета Анжелика Пелипенко, И мы говорим о ключевых решениях последней сессии городского совета. Анжелика Анатольевна, добрый вечер. Добрый вечер. Итак, сегодня у нас прошла сессия городского совета, которую все ждали, может быть, даже боялись. И потому что именно на 3 сентября были громко анонсированы заявления об изменениях в составе городского исполкома. Как на самом деле прошла сессия состоялись ли изменения. Сессия прошла благополучно, изменений никаких не вносилось, то есть решение такого не было вынесено на сессию. В любом случае, если бы какие-то изменения должны были быть внесены, то нужно было заранее подготовить решение. Повесить его на сайте за 20 дней, чтобы люди могли выразить свое мнение, пожелания, может быть, ну, посмотреть кандидатуры. У кого-то есть какие-то свои предложения. То есть тайно это произойти ну, никак не могло. И это не было сделано. Ну, и не было сделано, и невозможно это было бы сделать. Потому что есть у нас сейчас открытая влада. Любое решение сессии должно отвисеть на сайте, получить какие-то коррективы, какие-то замечания, быть внесены, обязаны были внести эти замечания. Поэтому ну, как бы это нереально было бы с юридической точки зрения. А давайте уточним, какие именно изменения хотели вот внести в состав исполкома. Ну, анонсировано было внедрение, или как это, замена исполкома полностью. То есть, как бы, вот весь состав исполкома должен был быть заменен на других людей. Давайте подробнее. Состав исполкома, насколько мне известно, 15 человек. Совершенно наверное, 15 человек. Два человека, это мэр и секретарь горсовета, входят туда по должности. Они избраны народом, поэтому их просто так убрать и заменить невозможно. То есть уже остается 13. Из 13 есть еще избранный, то есть у нас есть такая, знаете, вот молодежь, которая есть такой молодежный парламент, в примере. Да, и есть и есть избранный человек, который тоже входит в состав исполкома. Тут тоже заменить его не так просто. То есть уже 12 получается. Уже остается 12. Итак, мы можем идти по снисходающей. Есть представитель ветеранской организации, то есть ветеранов города Днепропетровска. Ну, подвинуть его, наверное, это просто было бы не тактично, даже в сегодняшних условиях. Ну, естественно, у ветеранов должен быть человек, который представляет их интересы. Конечно. конечно. Итого остается 11. Ну, в общем, как минимум. 11 как минимум. То есть да. хотели э, заменить этих 11 человек? Хотели или как? заменить все 15. Хотели вот. заменить все 15. Да, но еще раз говорю, что для того, чтобы это сделать легитимно, для того, чтобы состав исполкома был полностью легитимен и готов к работе, э, должно все происходить как по процедуре прописано. А именно, подготавливается проект решения, выносится на обсуждение, выкладывается на сайте Горсовета. И только после этих обсуждений может быть вынесен опять же на исполком, есть, затем и на после сессию. этого на сессию городского совета. И То есть процедуру никто поддержать. не отменял на сегодняшний день, даже в условиях как бы революционного времени. Такие вещи не делаются, иначе это просто будет нелегитимный орган. А сколько времени может занять такая процедура? Вот присутствуя сегодня на сессии, я слышала заявление э, одного из активистов, который сказал, что они подобный проект подготовят к следующей сессии Горсовета. Если они его подготовят, ну, во-первых, это было предложение, чтобы сделать э, часть исполкома, из общественников, то есть люди должны зайти, из общественных организаций, те, которые представляли Майдан, то есть те, которые были активны в данном случае. Понимаете, невозможно взять одному иници... инициировавшему это общественнику и подготовить такое решение. Если мы говорим об общественности, то это не один человек и не одна организация. У нас в области их полторы тысячи. Тогда и нужно, с ними, тогда нужно, нужно с ними согласовать, выслушать их предложения, обсудить эти предложения. Мы можем пойти по пути, знаете, вот такого вот, как сейчас вы, наверное, слышали, существует рабочая группа по проверке деятельности областного совета, по проверке решений и так. их реализации. Вот. Это все было сделано абсолютно публично, то есть были приглашены все общественные организации, поприсутствовало на первом заседании 140 общественных организаций. Эти 140 общественных организаций выдвинули свои кандидатуры, на те или иные там, ну вот тоже как раз состав, состав тоже 15. <laughs> То есть 15 комиссий в областном Магическое совете, число. Вот, ну вернее там 21 человек, но 15 комиссий облсовета, Соответственно, комиссиям выбирались люди. То есть выходили люди перед залом, вот все выстраивались, там вот есть желающие в бю бюджетной комиссии заниматься, не вопрос. Вышло там 5 или 7 человек, То каждый, мы проверяем каждый представился перед всей общественностью. Каждый из общественности мог задать любой вопрос этому человеку. То есть фактически человек прошел, так сказать, иллюстрацию, предварительную иллюстрацию. То есть, и вот потом эта же общественность голосовала, кого мы выберем, этого человека или этого представлять интересы. Вот тогда таким образом должно быть и сейчас. Если мы говорим, что это представитель от общественности, то точно по такому же принципу, на мой взгляд, было бы справедливо собрать весь состав вот этих организаций заинтересованных, Пусть каждая организация подаст свою кандидатуру, То обсудить это обсудить мнение, это обсудить это вот так вот на открытом на, на, на открытом собрании. Описанная вами процедура она легитимна вот с юридической точки зрения? Ну, описанная вот только что когда. Я понимаю, о чем вы говорите. Мы говорим о власти общественности. Но... Потом все равно. Это кандидатура, которая будет таким образом, то есть это предварительный отбор, можно так сказать. Потом все равно эти кандидатуры должны быть вывешены на сайте городского совета. Возможно будут какие-то люди, которые либо выскажут свое мнение против, либо за, либо это предложат все еще. -то, взвеситься. то есть все равно это должно быть взвешено. И после этого, опять же, пройдя процедуру исполкома, все равно процедуру эту изменить нельзя. На сегодняшний день так прописано в законе, так написано в регламенте, и нужно это исполнять. Скажите, вот сам, сам, сами изменения из Полкома. Зачем вот, по вашему мнению, как вы думаете, они нужны и что это даст? Понимаете, может быть, вы слышали на сессии городского совета звучало предложение о том, чтобы депутаты, в том числе участвовали в утверждении кандидатур на занятие каких-нибудь должностей серьезных да, и в том числе руководителей коммунальных предприятий почему такая ситуация на сегодняшний день исполком имеет те полномочия наделенные которые скажем позволяют исполкому принимать решения минуя депутатов а иногда они бывают судьбоносными эти решения ну 96 объектов 56 да, объектов все это все ушло через историю. исполком Депутаты этого не видели. То есть потом сказали, что депутатский корпус, депутатский корпус это не голосовал. Мы этого даже решения не видели. То же самое касается, например, утверждения тарифов. Исполком утверждают тарифы, не депутаты. Депутаты не голосуют за это. То есть мы можем посмотреть, мы можем там отменить, но для этого нам надо это видеть. То есть а, вот это распространенное мнение, что именно депутаты вот утверждают и тарифы, и ну, все Ну, вот Депутаты эти вопросы. всегда во всем виноваты, сразу априори. Вот. Если человек разбирается, он знает, какие положения, то есть какие полномочия у исполкома, какие у депутатов. В данном случае было бы неплохо расширить полномочия депутатов, для того, чтобы депутаты тоже могли видеть эти решения и возможно как-то влиять, допустим, на эти решения. Ну понятно, что можно, каждый депутат может прийти на исполком, посидеть на исполкоме, высказать свое мнение, а потом, допустим, блокировать это решение каким-то образом через сессию городского совета. Но не каждый же депутат знает, когда заседание исполкома, не каждого приглашают туда, но в принципе не приглашают. Общественность в данном случае высказала такое мнение, что они войдут и будут контролировать нас городской совет. Ну во-первых, исполком это исполнительный орган власти которые формируют депутаты. Без депутатского корпуса состав исполкома не состоится, потому что это ну, как бы ну, исполнительная, это исполнительная часть. А, да, участвовать в этом конечно же надо. Да, безусловно, было бы хорошо, чтобы общественность смотрела, какие решения там принимаются, и, как контролировала. и контролировала это, и вместе с депутатами влияла на это, на отмену этих решений, на инициацию отмены, там, ну и так далее. Но вопрос в другом. То есть просто сказать, что вот мы сейчас придем, мы, такие, мы такие бравые, мы все поменяем, хорошо. Но там должны быть не только заслуженные э, участники Майдана, Участники революции, но должны быть прежде всего специалисты, которые, которые компетентны разбираться в том, что в этом решении должно быть прописано. Если просто как бы на эмоциях человек войдет в исполком, ну это будет так, знаете, через этого человека будет еще легче протягивать какие-нибудь Деребановские решения. То потому есть что эффективности это не даст, а эффективности только может не даст. усугубить ситуацию. Туда должны войти люди, которые разбираются, как минимум умеют читать решения, как минимум понимают, что в нем должно быть, чего не должно быть, какие полномочия, какие компетенции, потому что иначе этот же человек станет заложником ситуации, когда вдруг... Через него же будут протянуты решения, а по, которым потом, понимать, по которым потом его же затягают прокуратура. Я хочу напомнить нашим телезрителям, что мы работаем в прямом эфире. Наши телефоны 740 10 41, 740 10 42. Звоните и присоединяйтесь к нашему разговору. Анжелика Анатольевна, как вы считаете, вот вы кого бы хотели видеть вот в составе исполкома? Вы какие-то кандидатуры могли бы предложить? Я думаю, это не мои полномочия. Я думаю, общественность выберет сама просто есть общественность которая поддерживает реально какие-то реформы которые позитивно сказываются в частности вот сегодня но ну мы уже дальше перейдем потом об этом поговорим о том решении которое было принято такое судьбоносное для нашего города в этом тоже принимала участие общественность и я очень горжусь тем что они Давайте принимали перейдем, участие вот. я счит, зрители... я считаю что это они должны принять решение и делегировать туда своих кандидатов а... Итак, перейдем к решению, о котором вы говорите. То есть на сессии было принято решение о программе содействия деятельности и развития органов самоорганизации населения Днепропетровска на 2014-2017 годы. Да. В чем суть программы, для чего она нужна? Программа очень нужна, потому что у нас программа подобная была до 2007 года. Она закончилась. И после этого момента, ну, как-то, ну, никто не позаботился о том, чтобы такая программа появилась. Ну, или да. Для чего она нужна? То есть, если вы посмотрите, в программе там заложены совершенно, ну, такие смешные деньги, там, 30 тысяч на год для того, ну, чтобы для реализовать эту программу. Городского бюджета это <связывая> Ну, это, это капля. Это маленькая сумма. капля, которая вот просто смотрите, без программы невозможно привлечь никакие средства, которые мы могли бы привлечь на город. Например, в области есть программа э, сприяния громадянской активности. В этой программе существует сумма определенная, небольшая, но 50 тысяч на органы самоорганизации населения, которые можно подтянуть, допустим, на город. Но без программы городской мы эту сумму даже принять не можем на себя. То вот есть мы в области область достаточно прогрессивно пошла по пути работы с общественностью, с СМД же и ОСНами, да, совершенно верно, и ОСНами в том числе. То есть сейчас очень активно продвигаются конкурсы по энергосбережению, энергоэффективности. Есть конкурс. Благодаря этим конкурсам, я вас перебью, люди заменяют э, окна в подъездах, Совершенно да? Верно, э, да. улучшают свои условия жилья. Не только меняют окна, они также там утепляют свои фасады, э, ремонтируют швы, подвальные трубы, ну и так далее, и так далее. То есть много чего делается. Но если мы не будем иметь городской программы, мы не сможем подтянуть, допустим, э, тот же конкурс ⁇ Красивый двор ⁇ который проводился областью. Областью, да. Мы могли бы это подтянуть на город, но если бы была программа. Поэтому программа, она просто априори нужна для того, чтобы с чего-то стартануть. Как-то надо поднять вот это движение. Но к программе прилагается еще положение, если вы вот видели. Там следом за программой... А, отдельным приложением что, что идет, идет положение про органы самоорганизации населения в городе Днепропетровске. Это не положение типовое, по которому просто возьмешь и напишешь свое положение об любом своем органе самоорганизации. Как это, как, это как дорожная карта. То есть mm -hmm. здесь фактически, как вам сказать, расписаны все пошаговки, ну, то есть закон растрактован. Вот он, он просто раскрыт структурирован, полностью, да? структурирован для того, чтобы человек взял это положение и понял, ага, мне надо идти вот так, вот так, вот так, для того, чтобы достичь своей цели. Ну вот, в общем-то, это большая победа. Я вам скажу, почему большая победа? Это было сложно вот, принять. Это этого было решения. очень сложно. Мы полгода разрабатывали эти документы. Вообще-то пакетом мы подали три документа: программу, положение об органах самоорганизации и положение о контроле за наданием житлово-коммунальных послуг. Э, та программа дорабатывается сейчас управлением жилищного хозяйства, чтобы быть вынесена на следующую сессию. Полгода разрабатывали на базе ресурсного центра для органов самоорганизации с привлечением э, всех наших ОСНщиков, активных ОСББшников. Э, То есть долгий процесс, э, трудоемкий. Очень, очень долгий трудоемкий процесс. Мы выбирали опыт разных городов, позитивный опыт. Ну огромное количество людей над этим работало. Проведена очень большая большая работа. работа. В апреле То есть это месяц... ваша победа. Это огромная победа. В апреле мы, я просто к чему хочу сказать, в апреле мы подали весь пакет документов от имени нашей депутатской группы путем депутатского запроса. На сессии было проголосовано принять. И вот четыре долгих месяца. Прорабатывали, изучали в комиссиях, депутаты, все-все-все оппоненты, ну кто угодно. То есть, то есть общественники детально, да, настолько детально уже. Вот. И самой большой победой в данном случае вы видели, кворум был очень маленький, маленький, ну, маленький состав. Едва-едва хватало людей, поэтому некоторые решения не приняты. Вот. Но уж настолько мы детально отработали, что все-таки 100% проголосовали за присутствующих. Депутатов. Я вас поздравляю с этой Спасибо. победой. Спасибо, это большая победа, да. Проделана огромная работа. Что планируется в рамках этой программы? То есть вот она принята. Какие первые шаги? Как население это на себе почувствует? Смотрите, население как почувствует? У нас, в принципе, есть уже организованные органы это самоорганизации населения. Орган самоорганизации населения ⁇ это, как знаете, ну, во-первых, мы говорим о децентрализации власти. Мы говорим о том, что вот нужно отдать власть на местах. Именно вот эти органы самоорганизации и есть теми вот минирадами, ну если так вот сказать, да, вот минимизированная, вот есть миска рада, а это С вот ну, маленькая, такие, да? маленькая рада или одного дома, или одной улицы, или микрорайона, ну в зависимости от той величины территории, которую ОСН охватывает, Края, да. да. А, кто лучше, как не люди, которые живут на маленькой вот этой территории, знают проблемы вот своей этой своей территории. территории. Я вам даже скажу так, я секрет могу открыть вам. Откройте. Я в депутаты пришла именно так. В 2003 году я стала председателем домового комитета своего дома, потому что у нас были проблемы с отоплением. Потом я начала терроризировать своего городского депутата, вот в этом помоги, вот в этом помоги. Потом я стала помощником депутата. И в конце концов, вот когда я выбралась по мажоритарке, это вот, наверное, был ну, было то признание, потому что домовые комитеты, уличные, квартальные, это та тема, которой я занимаюсь вот с тех времен, и стараюсь максимально им помогать. Сейчас очень ждали этой, этих документов наши действующие органы самоорганизации, потому что, понимаете, в чем вопрос? В законе есть собственные полномочия, которыми наделяет наделяется орган самоорганизации, возможно, делегированные полномочия. Но каким образом механизм реализации вот он не прописан. И поэтому каждый город по-своему начинает трактовать. Вот сейчас он уже прописан? Да, сейчас мы в прописали, же говорю, как вот дорожную решение. карту вот от начала до То, конца, что говорили. нам нужно делать, да? Угу. Я опять хочу напомнить нашим телезрителям: наши телефоны 740 10 41 740 10 42. Звоните и задавайте свои вопросы. Есть ли, скажите, такие программы в других городах Украины и какой позитивный опыт мы можем взять? Конечно. В других городах, ну, есть некоторые города, которые более прогрессивны в этом отношении, чем Какие Днепропетровск. Прежде всего, это Одесса, Киев, Луганск, до недавнего времени, пока не случилась эта трагедия, Ровно, Винница. Вот, кстати говоря, нынешний министр ЖКХ, это человек, который избрался в мэры благодаря своей работе с органами самоорганизации населения, а именно с уличными квартальными комитетами. Он больше работал по частному сектору, мы ездили перенимать его опыт, то есть интересовались как, что, то есть то, что, то до чего они дошли прогрессивно, ну, нам пока еще вот... Расти расти. Расти расти, да. Одесситы являются родоначальниками Всеукраинской ассоциации органов самоорганизации населения. То есть они уже там и диссертации позащищали на То этой теме. Они это развиваются давно. очень широко. Просто потому, что люди, которые этим интересовались, они были не только депутатами, но и занимали определенное положение во власти. В тот момент они вот как раз это продвинули вперед. Киевляне очень далеко пошли. В Киеве, если вы знаете, нет районных советов. И вот там образуются большие ОСН. Есть ОСН-Русановка, потрясающий у них опыт. Они работают таким образом, что имеют удостоверение народных контролеров, контролируют у себя Даже на толк. территории да, расположение МАФов, если они считают, что МАФ стоит незаконно, они имеют право инициировать. В некоторых городах имеют право, допустим, оштрафовать за, ну скажем, неблаг... за какие-то нарушения, за, какие нарушения, за это нарушение благоустройства. Есть города, где контролируют движение транспорта, вот эти же ОСН. То есть это те люди, которые активны и в своей позиции для того, чтобы вот у себя на маленьком вот в своем клочке земли, где они живут, сделать это более комфортным, эту жизнь. А вот примеры Одессы, Киева. Возможно, это у нас и когда? Это возможно у нас, если, ну скажем, сейчас, мне кажется, удалось консолидировать вокруг этой темы много депутатов из разных политических сил. И мне кажется, вот сейчас поняли при децентрализации, что это вот то и есть тот механизм, который мог бы позволить правильно и хорошо с этим работать. Областной совет дает больше нам сейчас возможностей для работы с ОСНами. В чем эффективность? В том, что люди начинают ухаживать за своим двором, прихорашивать его, участвовать в конкурсе, чей двор красивее, как его лучше облагородить. Вы даже не представляете, какие потрясающие вещи мы видели в Самарском районе, когда ездили с конкурсной комиссией по районам. Там из шин, из каких-то пластиковых бутылок сделаны такие вещи, там Красота. лебеди, там лебеди стоят, там такие вот, ну, ну просто потрясающие. То есть всем пример. Всем пример, да. И я думаю, что если бы у нас органы самоорганизации развивались и дальше, вот чем мы сейчас будем заниматься, помогать им развиваться, то мне кажется, что наш бы город очень сильно преобразился. А, ваши первые шаги, вот вы будете помогать, принято это решение, вот есть эта дорожная карта, что вот, с чего стартанете? стартанем, но ну, мы, в общем-то, стартовали уже давно. Мы занимаемся... После принятия решения. После принятия решения это всего лишь, как вам сказать, это результат долгого труда, но мы то работаем уже давно. Постоянно... И... Вот, то есть постоянно. То есть мы проводим семинары, консультации, круглые столы, приглашаем специалистов, то есть пытаемся узнать тематику, какая есть проблема. То есть вот наши ОСНы, занимаются активно контролем за вывозом мусора, за теми услугами, которые им подаются, но, ну, допустим, качественно, некачественно. То есть эти все вещи достаточно прогрессивны. У нас, к сожалению, в городе Днепропетровске не подписываются акты выполненных работ. Хотя есть постанова Кабинета министров, есть распоряжение даже нашего управления жилищного хозяйства. Вот. Но сейчас я очень сильно надеюсь, мы разговаривали ситуация с нашим управлением. Изменится. Да, ситуация изменится, если люди будут оказыв... платить за фактически оказанные услуги, то и платить процент оплачиваемых услуг будет больше. И у нас есть телефонный звоночек. Давайте послушаем, пожалуйста. Пожалуйста, вы в эфире говорите. Так, добрый вечер. Добрый. Я хотела бы спросить у депутата. Как, кто отвечает за ценообразование по отоплению? Чем связан этот вопрос? Я живу на улице Чекмарева. Это дом 7. У нас самая высокая оплата. Это 12 гривен с хвостиком за квадратный метр. Спасибо за вопрос. Смотрите, за, цено, за ценообразование по теплу отвечает в первую очередь комиссия. НКРЕ, который устанавливает определенный тариф, и дальше уже комиссия, да, и дальше уже то предприятие, которое поставляет услугу, ну, тоже прибавляя свое, свой какой-то там процент за то, чтобы обслуживать этих жильцов, ну, получается вот такой тариф. То есть, получается, в данном случае на оценку предприятия, да? А, ну, как вам сказать, опущенный тариф НКРЕ они не могут изменить, а дальше уже они могут либо банкротить себя, там, ну, либо какую-то тариф заработать. установить. Вопрос в другом. Сейчас, сейчас тепловые наши организации, ну, они практически все э, убыточные, планово убыточные. И вот на, это, э, на эту сессию выносилось решение, оно не, под, ну, не было поддержано достаточным количеством депутатов, то есть, скажем так, не проголосовано. Э, предполагалось провести аудит вот этих предприятий, да, я помню, для того, чтобы, возможно, потом эти предприятия как-то оптимизировать. Можно не проводить аудит, но проверить, вот выступила одна из наших депутатов и предложила свою помощь в проведении этого аудита, да, она скажет, что вот, на то как есть бюджетная комиссия вопросе. вполне может сейчас посмотреть их баланс и, возможно, принять решение, может быть, что-то ликвидировать, может быть, как-то это объединить. На сегодняшний день, конечно, проблема с отоплением очень большая. То есть то, что спускается сверху, цена, плюс цена на газ, которая выросла, Э -э ну. В итоге получается такая сумма. Но да. на сессии было решено, что деньги, которые нужно могли бы потратить на аудит, не совсем сейчас не возможно. Не совсем сейчас возможно, И... потому что сумма большая, 430 тысяч, это на 4 предприятия предполагалось. Но поскольку депутаты выразили желание сами провести такой аудит специалисты в этом. Ну, значит, будем надеяться на их оценку, а потом уже будем давать предложения. Действительно, можно оптимизировать, если, скажем, ну, была идея вообще унифицировать тариф по городу, чтобы не было там, вот как вот сейчас сказали по телефону. Чтобы он был единый. Да, чтобы он был единый, потому что в одном месте такой, в другом такой. Можно ли оптимизировать? Да, некоторые просто транзитеры, а другие там производят эту услугу. Но это уже вопрос того, кто будет сейчас проверять их баланс. То есть для того, чтобы такое решение принять, это так или иначе нужно проводить аудит, я правильно понимаю? Ну аудит или, во всяком случае, тщательное исследование документов, их баланса и принятие решения хотя бы депутатской комиссии. Ну так как вопрос аудита не решен, то есть... Не решен вопрос единого тарифа. Ну, принять решение об оптимизации можно и без аудита, вот, если специалисты наши посмотрят и примут такое решение. Понятно. Скажите, давайте вернемся к нашим, к нашей теме ОСМД. Все плюсы понятны, да, вот самоорганизация населения. Сколько сейчас Смотрите, у нас... вы немножко, ну, ОСМД и ОСН это разные вещи. Я понимаю. Вот, то есть ОСМД это дом, который берется хозяйствовать в своем доме полностью, а ОСН — это представительский орган власти. Он не берет себе на баланс, он обычно не ведет хозяйственную деятельность, хотя вот здесь вот в положении у некоторых людей вызвало, ну скажем, недоумение, иногда они вступали в полемику с тем, что здесь в положении прописана возможность, какая-то возможность вот какой-то хозяйственной деятельности. Но сейчас есть опыт положительный в других городах. Понимаете, как ну, то есть сейчас еще и два законопроекта есть в Верховной Раде. Один из них мы участвовали в разработке этого законопроекта. И, возможно, там вот эти вещи будут прописаны. Анжелика Андреевна, да. я вас прерву да. немножко. Я хотела задать вопрос о том, куда людям, которые хотят самоорганизоваться, куда им обращаться. Есть у нас много специалистов, которые говорят о том, что они специалисты. Мы приглашаем, конечно, в свой ресурсный центр. Приглашайте, озвучивайте. Приглашаю, приглашаю в цен, ресурсный центр для органов самоорганизации населения центра «Тамариск». Есть такая организация «Тамариск». Вот. И при ней создан ресурс, ресурсный центр, который занимается всей помощью от начала и до конца. Помощью в регистрации, подготовке документов, консультировании в деятельности и так далее, и так далее. Вот. Есть громадская спилка «Наш Днепропетровщина», которая объединяет ОСМД, ЖСК и ОСН. И тоже точно так же оказываются консультации. У кого есть желание, пожалуйста, приходите. Ну также информацию и помощь могут получить и в других организациях. Ну, в других организациях тоже, конечно, могут получить, но это уже пусть они себя, так сказать, презентуют и рассказывают, что они могут сделать. Спасибо вам, Анжелика Анатольевна. К сожалению, время нашего эфира заканчивается. Я Спасибо. благодарю вас за беседу. Уверена, что зрители получили много полезной информации. А время нашего эфира подходит к концу. Напомню, гостей погляда была депутат городского совета Анжелика Пилипенко. И мы говорили про принятые сегодня важные для города решения. Если вы что-то пропустили, вы можете посмотреть нашу программу на сайте нашем 34.ua. Оставайтесь на 34 канале. До встречи.